Так, распаковка бензопилы Титан 2115 модель. Так, в комплекте идет чехол для шины 40 сантиметров. Сама шина орегоновская, оригинальная. Так, здесь инструкция. И здесь у нас идет сумочка с инструментом. В комплекте идет там ключики, отвертка, свечной ключ и напильничек для заточки цепи. В комплекте, да. Ну, довольно богатая комплектация для пилы такого класса. Так, здесь у нас идет цепь орегоновская. Сколько она у нас? 57 зубов, ну 40 сантиметровая. Так, здесь у нас идет, ну, это упор идет для крепления на пиле. Вот, ну, здесь идет у нас масло, ну, емкость для того, чтобы делать смесь с градацией даже. Ну, в общем, удобно. Так, ну и, собственно, сама пила. Тут ее кожу, боковая часть отдельно. И сам аппарат. Вот такой, сейчас я его покажу. Так, ну, в общем-то, вот он, да. Так, здесь идет звездочка, натяжка цепи. Здесь праймер, бачок